Що мотивує дорослих людей вивчати англійську мову, а також чому сучасна шкільна програма вивчення іноземних мов приречена на провал. Відповіді на ці непрості питання ми сьогодні шукатимемо із нашою ранковою гостею, викладачем англійської мови Анною Костирою. Ань, доброго тобі ранку. Доброго утра. Мовна ситуація у нашому суспільстві, яка вона наразі є? У нас однозначно є проблеми з іноземними язиками. Но мы уже с ними успешно начинаем справляться. Наше советское наследие, да, система образования, к сожалению, привела к тому, что многие люди умеют писать, на английском умеют читать, на английском, может быть, могут понимать на слух, но не всегда. Но вот с говорением у нас проблемы большие. Это связано как с отсутствием навыка говорения и, наверное, с какими-то психологическими моментами, потому что многие люди боятся говорить, потому что боятся допускать ошибки. И это вот это и есть, в принципе, наш языковой барьер. Он у нас внутри. Uh -huh. То есть мы не позволяем себе говорить, потому что мы боимся сделать ошибку какую-то. Но на самом деле все живые люди могут делать ошибки, это нормально, и мы не можем научиться говорить, не говоря. То есть допускание ошибок, это нормально, как, как ребенок учится ходить, практика. падая, вставая, падая, вставая, проходя два шага, пять шагов, десять, и в итоге он учится, так это научается. Это процесс, который в первую очередь от да. заложить. Почему же да. мы вот за эти 11, уже наве 12 школьных лет так и не выучили английскую мову, хотя каждый обязан ее знать, он сдает ее в школе? А, да, здесь это тоже такой комплексный вопрос. А почему уже да, нет результата? Я думаю, что это во многом связано с мотивацией, а точнее ее отсутствием или не, недостаточной сформулированностью мотивации для чего, собственно, да. И мне кажется, в этом плане у нас сейчас гораздо больше мотивирована наша молодежь, ребята, потому что есть интернет, есть социальные сети, есть такая глобализация, да, и у нас много замечательных людей, которые работают. Uh, уже с иностранными компаниями в абсолютно разных сферах. Uh, и uh, мотивация абсолютно ну, живая, четкая. Им нужно говорить по работе, в путешествиях, uh, просто вот, общаться со, со своими сверстниками. А, то есть мотивация, да, это такой основной компонент. Конечно же, качество преподавания тоже. Серьезно. А, да, я бы не я бы не хотела сказать, что у нас все очень плохо. Есть замечательные преподаватели и а, есть есть да есть Костяк, а, вот. Но чаще всего, да, э, есть некоторые нюансы. А, вот э, школьная система не всегда хорошо работает, потому что она Часто основана на наказании, а не на поощрении, да, то есть мы мало. А мало... ты особо в работе, який? Я за однозначно, знаете, за пряник. Вот, я, мне кажется, что кнут он не, не работает. Ну, он, наверное, работает. Вот, точнее, он работает, но он приносит, знаете, такие неоднозначные результаты. Я, я за пряник. То есть, вот, я недавно ну, а спочинала... приклади твоїх, твоїх пряників, наприклад, як ти мотивуєш? А, а я, я, наприклад, учень. Я так? не зробила домашнє завдання. Я прийшла, сіла навпроти тебе, і ти мене запитуєш, там, які твої успіхи, і я говорю: ну. No. Ну, я такой, наверное, нестандартный преподаватель. У меня есть опыт классического преподавания в, в лицее, в областном замечательном месте я работала. И, конечно, как преподаватель я должна проверять домашнее задание, более того, поставить там оценку какую-то иногда, да. Но сейчас я сознательно от этого ухожу, и домашние задания, которые я даю для, на своих занятиях, то это задание... А для закрепления того материала, который мы усвоили на занятии, и человек сама регулирует, то есть если он не сделан, мы все взрослые люди, там, по каким-то причинам, он просто понимает для себя, не для меня, для себя, что, ну окей, я в этот раз немножко не проработал, я доработаю это позже, то есть никаких никаких наказаний, то есть все взрослые люди. Я стараюсь выяснить, какая мотивация у человека, и стараться вот напоминать об этом. Угу. То есть, если у человека цель путешествия, то я стараюсь максимально давать ему такие подсказки, фразы, которые ему помогут в путешествии, и давать картинки. Ну вот, мы выучили вот это-вот это, вот это, допустим, там какой-то оборот, там речевой. И вот представьте, приходите вы в кафе, а вам официально... Вот это говорит. И что мы будем говорить, да? Что, чтобы вы сказали? То есть я м, стараюсь визуализировать ту ситуацию, которая. Я как бы я потребна в данной ситуации я тебе... Раз... Да, именно конкретной. конкретному человеку. Возможно, это по работе. То есть вам звонит ваш заказчик и вот такая вот ситуация. Да, гипотетически какая может быть. То есть максимально стараюсь получить информацию конкретно об этом человеке, именно о его ситуации. Едет, часто вот бывает, люди хотят поехать, их родственники или дети с внуками живут за границей, и им нужно поехать в гости, и такой замечательный ролик трогательный недавно увидела, когда дедушка учил английский, чтобы поехать к своей внучке, которая живет в другой стране и говорит только на английском. Вот мурашки по коже просто. А, то есть вот э, максимально эту мотивацию. И представляете, вы приходите, видите свою внучку, и вот что вам хочется сказать? А она вам вот это может сказать, а вы ей. То есть максимально стараюсь вот визуализировать эту ситуацию, вот этот пряник. <laughs> Ані да? Для чего учат доросли уже люди на английском? Ты сказала для подорожей, для да. работы. Какие еще категории учеников тебя есть? Это путешествие. Разного возраста, да, люди хотят путешествовать там, по работе, по, просто для впечатлений. Да? Для работы бизнеса это IT-сфера, стремительно сейчас развивающаяся. Есть вот я работаю сейчас с компанией корпоративный английский для фирмы, которая в сельскохозяйственной сфере работает. У них их коллеги в Америке. И им приходится по работе э, много общаться со своими э, коллегами. И э, переписка еще ладно, есть там Google Translate, да, есть э, какие-то переводчики, программы. Но э, ступор Хочем у нас живого, наступает, живого когда нужно сказать, да, здравствуйте, как дела, значит, наши дела так, вот мы сделали то-то-то, как ваша поездка. То есть ступ, вот, э, момент такой вот сложности наступает, когда а поговорить? а поговорить нужно иметь этот навык, причем его нужно постоянно отрабатывать. Он не приходит сам, это как тренировки, фитнес, да, то есть ты, ты можешь прочитать пособие о том, как делать упражнения, но мышцы не накачаешь, а красивую фигуру не, не сформируешь, если ты не будешь это Це делать. Результат, результат брать еще Да, да. Ну, я вы забываете, правда? Если вы сейчас не, не я очень люблю сравнивать навык общения, да, навык общения например на иностранном языке, на английском, с занятиями спортом. Правда, мне как-то так хорошо ложится это сравнение. Если человек профессиональный спортсмен, Забудет ли он, как э, заниматься спортом? Mm -hmm. Да, он потеряет физическую форму. форму. Э, я, допустим, это очень ощу ощутила, когда плотно работала там, в течение восьми, наверное, лет подряд, и потом сделала перерыв в декретном отпуске э, на, примерно на два года, практически вообще не говорила на английском. Да, я потеряла навык, я форму потеряла, да, как как спортсмен. Но ну, мне было достаточно пару месяцев там, занятий. Я сама походила на группы с другим преподавателям, чтобы прокачать эту мышцу, да. Я говорю, вот там как ну вот как-то там почитала, посмотрела фильмы, где-то пообщалась там с носителями языка и просто вернула себя в форму. О, про носиевого, тикало. На каком этапе выучения английского языка просто необходимы? где можно их находить? А, Смотрите, в идеале, конечно, с носителем языка сразу же и начинать изучение языка. Это такой, знаете, полезный стресс. Я вообще за минимализацию стресса, но стресс бывает же и позитивный, от хороших эмоций это тоже стресс на самом деле. То есть общение с носителем языка — это полезно, это нужно, и можно начинать, в принципе, с нуля. Вот. Просто нужно найти преподавателя, человека очень терпимого, толерантного и понимающего основы а, вот этого процесса обучения иностранному uh -huh. языку. А, на любом этапе это полезно. Но, ну, собственно, если мы хотим научиться говорить на иностранном языке, собственно, с кем мы <должение> должны общаться. Да, преподаватели, как, которые живут в Украине, да, наши преподаватели, это чудесно. Но когда есть доступ носителю языка, ну это просто в, чудесно, в разы великолепно. В На каком этапе это уже необходимо? Это уровень advanced и proficiency. Это уже выше уровень выше гораздо выше среднего, да? Угу, То есть это и уже, профессиональный. Да, это профессиональный уровень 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 уровень. Advanced proficiency это уже уровень носителя языка, причем образованного носителя языка. Это абсолютная необходимость для, я считаю, для всех. Ну, профессиональных уважающих себя преподавателей иностранного языка всегда должен быть доступ, всегда ты должен общаться с носителями языка и совершенствовать свой язык. Ну это как спорт, опять же. Ай, неустанно, как это, вот уже так быстро час у нас пролетів. Декілька порад для людей, які тільки-тільки починають займатися англійською мовою, що такого важливого є, на що треба звернути увагу? Я думаю, стоит начать с мотивации. Это самое, самое важное понять для чего мне нужен язык. Причем очень важно понять мотивацию не от, а к, к чему, для чего мне mm -hmm. мне это нужно. И вот эту картиночку иметь постоянно в голове. И это постоянная практика. Наверное, на одно занятие, если вы выбираете заниматься с преподавателем, индивидуально или в группе, на одно занятие с преподавателем должно быть где-то 3-4 часа индивидуальной работы. Она может быть совершенно разное Чтение, просмотр фильмов. А, а, вот Постоянная практика должна быть. Разная, да, разных навыков. Ну, вот постоянная мотивация и постоянная практика. Наверное, такие базовые вещи. Жижа, тебе дякую, что ты сегодня пришла спасибо. нашу И нагадываю, что с нами сегодня была выкладач английской мовы Анна Костыря. Ваш ранок у хорошей компании тревая. Зараз мастер-класс. Будьте с нами.